Сегодня у нас Mitsubishi Lancer 10. Удаляем 2 катализатора и прошиваем машину под Евро 2. Вот так расположен один катализатор, вот второй. Бывает, что внизу стоит только один катализатор. До этого у нас был Volkswagen Bora 2002 года с катализатором снизу, не на коллекторе. Вот его катализатор. И это его вторая часть. Вторая. То есть задняя, которая стоит ближе к корме. А передняя часть, на первый взгляд, выглядит нормальной. Это происходит от того, что бензин попадает, вот как вы видите, вон смотрим на солнышко, выйдем. Где оно у нас? Вон оно. Ничего не видно. И вот он там весь гремит, потому что он осыпался внутри. Там видно пятно. То есть где-то лил бензин, катализатор поплавлялся, осыпался. И вот что получилось. Машина не ехала. Уехал довольный. А сейчас занимаемся Лансером 10. Старый катализатор. Так, вот так устанавливаем второй пламегаситель, новую трубку. Все, будем выпускать и прошивать ее. Вот все, стоят пламики у нас. Если ты будешь Равшаном, я думал, ты будешь делать здесь там. Опускаем машину и перепрошиваем.